Жемчужина, как теплая жемчужина кругла, росинка на ладонь мою легла. Давай ее разделим пополам. Росинку ту, что мягко светит нам, в конце концов, как знаем я и ты, она не просто капелька воды, ни солнца шар, ни плавный диск луны, ни небо и земля отражены. Давай же все, что уместилось там, разделим мы с тобою пополам. Разделим поровну, как хлеб и соль, надежду и печаль, восторг и боль. Давай, забыв о тяготах вдвоем, закружимся в сиянии голубом, покуда не сольются до конца с весенним миром жаркие сердца. С той пестрой сказкой, которой нас по-царски одарила, не скупясь, росинка, что прозрачна и кругла, мне на ладонь жемчужина легла.